каждой стране или городе есть свои национальные любимые блюда. Вот, например, в Сербии это пита. Обожаю. Особенно с мясом и шпинатом. А в ЮАР, не побоюсь этого слова, страусы. Страусиное мясо очень нежное. Всем рекомендую. Ну а если вы отправитесь в Канкун, то непременно попробуйте гуачинанго. Конечно, если вы говорите. Гуачинанго – лучшая рыба. Симплименты моровио. Просто великолепно. А вот здесь любимое блюдо местных – это… Баранья кишка. Да. Добро пожаловать в Анкару. Это «Жизнь других». Добро пожаловать в столицу Турции, Стамбул. А? Признавайтесь, кто из вас так и думал? Но нет, вопреки распространенному заблуждению, столицей Турции вот уже 100 лет является Анкара. А вот чем же она отличается от колоритного Стамбула и приморской Анталии? И почему ее вообще сделали главным городом страны? Мы сегодня и попробуем разобраться. Анкара, как вы уже знаете, столица страны. И расположилась она вдалеке от всех морей, которые омывают Турцию, на высоте почти километра над уровнем моря. Кстати, поэтому сюда и перенесли столицу, ведь эта местность гораздо лучше защищена от любого нападения, чем Стамбул. А, собственно, столицей Анкару сделали аж 100 лет назад. И сегодня там живет Ахмед и Сельда в своей очень просторной, даже по меркам Турции, квартире. Также заглянем в гости к Мехмету, который вместе с коллегами каждый день делает десятки укладок и покрасок. А еще спросим у Айшигуль, почему она посвятила свою жизнь обучению исключительно женщин. Начнем знакомство с Анкарой сначала. С начала дня. А в начале местные жители, естественно, спешат на работу. И надо сказать, что это у них действительно получается быстро. Ведь система общественного транспорта в Анкаре очень хорошо развита. У нас есть и автобусы, и метро, и канатные дороги, которые тоже считаются частью транспортной системы. Проезд стоит 6,5 лир, а для студентов 4,5. Класс! В Анкаре настолько развит общественный транспорт, что прямо с канатной дороги ты можешь прыгнуть в метро, и билет в метро тебе будет стоить на 50% дешевле. Ну как прыгнуть? Ну вы же поняли, не прыгнуть, зайти, спуститься, перейти. А то вы сейчас не знаете, начнете прыгать, я ж не знаю. Добраться на транспорте из одного конца города в другой занимает часа полтора. Обычно это быстрее, чем на машине. Зависит от времени суток. Анкара на самом деле огромный город. Тут живет 5 миллионов человек, десятки районов. Есть 2 больших озера. Но купаться сегодня не будем. Нет. Но, кажется, я немного не с того начала. Давайте отмотаем обычный день местного жителя немного назад. Отмотали? Угу. Отлично. Теперь начнем знакомство с Анкарой с того, с чего начинают все местные, с типичного турецкого завтрака. Забегая наперед, скажу, что здесь главное не увлечься. Турецкий завтрак в воскресенье нужно проснуться за несколько часов, чтобы все вот это вот приготовить. Вот нет, чтобы вот это вот кофе выпить с круассаном и забыть. Чтобы, собственно, этот завтрак попробовать, я зашла в кафе и подсела к 2 местным девушкам. Они любезно согласились мне обо всем рассказать.
Кстати, все, что сейчас на столе, это обязательно для завтрака и в домашних условиях, не только в заведении. А еще мне сказали, что у вас завтрак без семитов, вот этих булок вообще не обходится. Это правда? Да, конечно, чтобы их купить, надо утром выйти отдельно. Их надо есть только пока они свежие. Семитами здесь называют вот такие бублики с посыпкой. По сути, это хлеб, хотя хлеб здесь тоже есть отдельно. Так, стоп. Пока я вас совсем не запутала, давайте пройдемся по всем пунктам, которые есть на столе. На завтрак обязательно, чтобы было 2 вида оливок, 5-6 видов сыра, семиты, хлеб, 5-6 видов варенья, орехи и 2 вида яиц. Надеюсь, я ничего не забыла. Но, словом, обычно на столе стоит 12-15 тарелок с разной едой. О самых красивых местах, вкусных ресторанах, инсталлокациях и главных достопримечательностях Анкары я узнал благодаря авиасейлс. Вот даже сейчас я собралась в заведение, которое нашла в приложении. Весь контент приложения авиасейлс собран местными жителями, которые делятся секретными местами и полезной информацией о городе. И, как правило, это чай с утра, да, не кофе. Да, во время завтрака пьют чай, но сразу после пьют кофе. Это здесь отдельный ритуал. Господи, только не говорите мне, что еще час здесь тратят на кофе. Когда же здесь работают? Ну вот после этого сразу и на работу. Но сначала на 10 минут к парикмахеру. Не пойдешь же ты на работу без укладки. Да что там на работу? Без укладки в Турции ни одна женщина на улицу не выйдет. Ну, разве только ради того, чтобы, собственно, дойти до парикмахерской. Минимум 3 раза в неделю женщина в Анкаре идет в парикмахерскую. И не только, чтобы сделать себе красивую прическу, но и пожаловаться на своего мужа, на подругу, на детей. В общем, все, кто ее бесит. Парикмахер есть практически на каждом углу. Ведь показаться на людях без красивой прически – это моветон. Я, например, делаю укладку через день. Тем более, это всегда быстро. А вот почему это быстро, я узнала в тот же момент, как села в кресло мастера. Точнее, мастеров. Объясните мне, я вот как бы не первый год живу на земле, мне никогда укладки не делают в 6 рук. Почему вы это делаете все вместе? Потому что клиентов много, а времени мало. А скажите мне, почему, вот мне сказали, что здесь все парикмахеры – это мужчины, почему не женщины? Ну, потому что мужчины в этом просто лучшие. То есть женщины не настолько талантливые, да, вы думаете? Ну да, и еще медленные. Так, девушки, не спешите возмущаться. Ведь это только вам показалось, что тут попахивает парикмахерским сексизмом. Местные же женщины так не считают. Мужчины правда хороши в этой профессии. Я не вижу здесь ничего такого. Я и сама никогда не пойду к женщине-парикмахеру. Просто не доверюсь. Да и поговорить как-то не о чем. Да, кстати, местные парикмахерские – это не только про прическу. Это еще такие себе новостные центры. А мастер – ведущий передачи новостей всего района. Чтобы стать успешным мастером, надо не только хорошо знать свое дело, но и развивать навыки коммуникации и иметь хорошую память. Ведь приходится запоминать и пересказывать все новости и сплетни нашего квартала. Ну, сплетни так сплетни. А мужчины, говорят, это очень гулящие. Мужчины в Турции горячие, темпераментные, могут сходить налево. Но я думал, это везде так. Это знаешь, как говорят, какой бы мужчина ни был, но рано или поздно он должен жениться, потому что счастье, оно не вечно. Ну, слушай, правда быстро сделали, хочу сказать. Ну, класс. Похоже, теперь я уже на красивую турецкую женщину. Побоюсь этого слова. Пойду дальше развлекаться. В среднем сделать женскую прическу в Анкаре обойдется в 100 лир. Покраска от 300 до 1000. И, по словам Мехмета, свободного времени у местных парикмахеров не бывает вообще. Как раз благодаря тому, что это Анкара. Анкара – это столица, а значит город госслужащих. А они, как вы знаете, всегда должны быть в красивом костюме и со свежей прической. Анкара – это город чиновников. Ну, в принципе, как и любая столица. Но стать чиновником именно в Анкаре не так-то и просто. Сначала нужно поехать где-то поработать на периферии, в глуши, а потом уже посмотрят, достоин ли ты стать чиновником здесь, в столице. Невозможно просто так взять и устроиться на государственную службу в столице.
Каждый молодой госслужащий сначала обязан по распределению отработать 2 раза по 3 года в какой-нибудь из провинций страны. А уж потом, если там он был успешным, его переведут в столицу. Может быть. Причем это касается не только чиновников, но и всех, кто работает на государство. То есть и полицейских, и медиков, и учителей. Все ради того, чтобы в главном городе страны работали исключительно опытные специалисты. Ну а насколько они здесь хороши, я, пожалуй, спрошу лично у своей знакомой школьницы ИПЕК. Но сначала о нашем, о женском, о гардеробе. У нас с тобой, ты видишь, почти одинаковая форма. Это у вас у всех такая форма, да? Вот такая вот кофта вот с этим знаком. Да, это логотип нашей школы. У меня она одна, но в любой момент я могу взять новую. А, вам их выдают? Да, конечно. По правилам нашей школы ученикам запрещено приходить в одежде и обуви дорогих брендов. Это для того, чтобы никто не пытался самоутверждаться за счет денег. Поэтому всегда приветствуется наша собственная форма. Школа, в которую я пришла, частная. Местные меня заверили, что в такие здесь ходит, если не большинство, то добрая половина детей столицы. Конкретно это стоит 150 тысяч лир в год, что выше среднего. Но давайте посмотрим, за что же родители отдают эти деньги. Тут шкафчики, где дети оставляют книги, чтобы не таскать эту тяжесть. Представляете, больше того, те книги, по которым они занимаются в школе, они находятся здесь, а по которым делают домашнее задание, они дома. Вот это красота. Ходишь таким легким портфелем. Боже, я как вспомню, как я тащила этот портфель. А еще, оказывается, учителя здесь действительно не могут слишком жестко ругать ученика. В некоторых школах запрещено даже повышать голос. Забегая наперед, скажу, что такая же история и в детских садах. А что вам нельзя делать вот, в детском саду? Нельзя ничего. Бить, хватать – это понятно. Но мы не имеем права даже повышать голос на детей или переходить на жесткий тон. Иногда так хочется, а нельзя. Если же ребенок все равно не слушается, то проблемами с его поведением должны заниматься родители. Многие родители в Анкаре считают, что их дети гиперактивны или не могут достаточно концентрировать внимание. Отсюда и проблемы с поведением. Решают эти проблемы просто – походом к детскому психотерапевту. Ко мне приводят детей от 2 лет до 18. Кто постарше, те чаще всего боятся экзаменов. А у тех, кто помладше, проблемы с гиперактивностью. Их мы часто решаем подходящими препаратами. Проще говоря, чтобы дети лучше слушались и были спокойнее, им дают таблетки. Ой, сами понимаете, какие. Да уж, может, поэтому в школе все были такие счастливые и не хотели уходить. Скажи, а как ты думаешь, вот есть ли какой-то предмет, который ты думаешь, что он тебе в будущем в жизни вообще не пригодится? Зачем ты его изучаешь, ты не понимаешь? Ну нет, что ты. Я считаю, что все, что в программе, надо изучать. Все предметы полезные и все интересные. Тем более учителя у нас хорошие. Ну, а скажи мне, не знаю, может быть, в классе, если вот ребенок там получает плохую оценку, его вообще родители как-то ругают? Родители всегда только поддерживают. Меня никогда не ругают. И друзей моих не ругают. И учителя у нас хорошие, никогда не ругают. Так, подождите, что-то как-то все слишком идеально. Чувствую, мне подсунули какую-то старосту школьной стенгазеты или президента местного клуба по математике. Когда мне дети говорят, что они любят все предметы, любят школу и вообще обожают, мне кажется, их пытают, когда камера выключается. На самом деле, все жители Анкары от мала до велика практически все свое время посвящают учебе или работе. И делают они это не только потому, что большие карьеристы, но и потому, что в городе очень мало развлечений. К слову, из-за этого, а еще из-за большого количества чиновников в деловых костюмах, Анкару часто называют серым городом. От себя я бы еще добавила, что и погода здесь не самая разноцветная. Все привыкли, что Турция – это солнечно, всегда хорошая погода, но в Анкаре бывает, доходит даже до минус 15. Да-да, представляете, редко, но бывает. А в сырую и прохладную погоду, как и везде, любят поесть что-нибудь горяченького, но здесь и желательно мясного. Все знают,
сказать, что в Турции очень популярен кебаб. Ну, в принципе, он известен во всем мире. Но в Анкаре еще очень популярное блюдо есть кокореч. Вот я все время забываю это слово. И что бы это ни значило, мы сейчас это узнаем. Вот это вот кокореч у вас. Кокореч – это баранья кишка, в которую фаршируется жир и разные виды мяса. В основном это различные внутренности. Потом это запекается, потом рубится и, наконец, подается в булке. Жир, кишка, внутренности. Боже, как же это все люблю. Ну, хочу сказать, что звучит так себе. Кишка баранины с жиром. Ну, честно тебе скажу. То есть сколько в день у тебя продается кокореч или кишок? Как считается у тебя? В будние дни где-то 200 порций, а в выходные может быть и 600. Это одно из самых любимых блюд для всех турков, поэтому оно всегда идет хорошо. Да и в целом наша кухня – это мясо, мясо, еще раз мясо, ну и немного зелени. Так, ну хватит разговаривать, давайте уже ваше мясо пробовать. Спасибо. Так, ну... Так, били его, интересно. Побили. Ну что? Слышите звук? Рядом еще кокореч, так сказать, еще один бьет. Не хочу обидеть повара, поэтому читайте мои скрытые впечатления на моем лице. Думаю, пришло время обеда у моего оператора. Да. Если вам понравился город, который мы показываем настолько, что захотелось приехать в него отдохнуть, я вам рекомендую воспользоваться онлайн-магазином путешествий «Азум». Здесь собраны предложения всех туроператоров. Причем сервис сам находит и удаляет все наценки и необязательные платежи. Поэтому тур может быть дешевле и на 20%, чем у обычных турагентств. А с промокодом «Жизнь» вы получите еще скидку 1000 рублей. Или 2000, если путешествуете с детьми. Вам может показаться, что местные только и делают, что постоянно едят и пьют чай или кофе. А когда же они успевают, скажем, ребенка в детский сад отвезти? Это вопрос. Но ответ на него прост. Ни в школах, ни в детских садах родителям не надо отвозить и забирать своих детей. А это подарок для всех родителей. Есть автобус в детском саду, и за 1500 лир вы можете вывести своего ребеночка, посадить в автобус и отправить. И все, и не надо никуда ехать и отвозить этих детей. Представляете? Вот такой автобус приезжает, забирает, увозит и точно так же привозит домой. Боже мой, это просто мои ходили, я их, вернее, водила каждое утро. Здесь, как и везде, есть сады и государственные, и частные, но платные и те, и другие. Государственный детсад обычно стоит $90, а частный – до 300. Но в государственном мест часто не хватает, и попасть можно только через лотерею. Тем не менее, условия практически одинаковые. Что там, что там. Игры, занятия, детские площадки, ну и, конечно же, мое любимое – еда. Значит, смотрите, что сегодня на завтрак. Маленькие дети уже поели. Ой-ой-ой. Так. А взрослые вот только начинают. Ну, взрослые, видите, какие, да? Значит, на завтрак сегодня морковка, сыр, варенье, кекс, что еще? Маслины. Так, пожалуйста, дети, пожалуйста. Сейчас еще вам дадут тоже, подождите, не переживайте. Так, и фруктовый чай теплый. Значит, в 8 утра приходят дети. Нет вилок. О, спасибо, давайте. Так, пожалуйста. О, а ты морковку грызешь, да? А тебе морковка нравится с вареньем? Нет? Так, ну ладно. А маслины ты любишь? Тоже не любишь? Ты знаешь, я тоже терпеть не могла маслины. Мне казалось, в детстве, когда дают маслины, это такая гадость редкая. Поэтому я тебя понимаю. Но морковку с вареньем я вижу впервые. Морковка, варенье, оливки, чай. В общем, вы поняли, турецкий завтрак, он и в детском саду турецкий. Только молока селедка не хватает. Честное слово. Кстати, самих детей по возрасту здесь тоже перемешивают.
отдельная комната, где дети спят. Тихий час, так сказать. Интересно, что здесь одновременно могут спать дети из разных групп, понимаете? То есть из одной, из другой. Если ребенок не хочет спать, он не спит. И лежат себе с часу до 3 прекрасно, понимаешь, проводят время. Они просто дети, понимаете, они же не понимают еще немножечко своего счастья. Если бы мне в моей работе сказали: Жанна, у тебя в плане тихий час, и это еще оплачивается, ой, было бы прекрасно. Но вот так вот они проводят свои дни. Боже мой, это просто рай. Но насколько райски живется местным детям в школах и в детских садах, мы уже убедились. А вот как обстоят дела в турецкой семье? Чтобы узнать об этом, я пришла в гости к Сельде и Ахмету. Говорят, тут недвижимость очень дорогая. Они молодая семья врачей, он стоматолог, а она медсестра. Hello, мараба. Мараба. Ой, вот это я слушаю. У вас тут такая дверь с зеркалом сразу. А кухня тут уже, да. Спасибо, да, мараба. Ой, ну у вас такой красивый дом. Так, вы давно живете здесь? 3 года уже. То есть вас тут живет 4 человека, да? Да, 4. Ну, у вас очень прямо так красиво и так, главное, чисто. Кто вас тут убирает? У нас есть домработница. Она несколько раз в неделю убирает. И за отдельную плату помогает с детьми. Домохозяйке мы платим 700 лир в месяц, еще 400 доплачиваем за услуги няни. Расходы на коммунальные – это примерно 6 тысяч в месяц. Сюда входит охрана дома, уборка территории и парка места. Это цены немного выше среднего по Анкаре. Но надо понимать, и квартира эта находится в неплохом районе. И по площади она совсем не маленькая, аж 220 метров квадратных. Если такую покупать, то обойдется она в 5 миллионов лир. Ну да ладно, к теме местных цен мы еще вернемся. Но пока Ахмед отошел присмотреть за ребенком, я хочу немного посплетничать на женские темы. А скажи мне, пожалуйста, вот это правда, что здесь девушка, когда вот встречается с мужчиной, даже может нормально спросить у него, сколько ты зарабатываешь? Ну, лично мы познакомились еще в университете, когда еще были бедными студентами, и поженились исключительно по любви. Так что я бы сказала, что такое не принято. Принято, принято. Еще как принято. У меня лично спрашивали, и у друзей моих постоянно спрашивают. Если ты недостаточно зарабатываешь, то турецкая женщина даже на второе свидание с тобой не пойдет. И мне еще сказали, что если вдруг, то есть мужчина хорошо зарабатывал, а потом, мало ли, разорился и стал мало зарабатывать, женщина от него спокойно может уходить, потому что, нет денег, в принципе, зачем с тобой жить? Опять же, если мой мужчина оказался в тяжелой ситуации, то я останусь с ним. Наоборот, поддержу. Но и в моем окружении такого, чтобы развелись из-за финансовых проблем мужа, не случалось. А в моем случалось. Вообще, в моей юридической практике это одна из самых частых причин для развода. Если муж обанкротился, значит, жди, когда женщина подаст на развод. Это вопрос времени. Ой, слушай, это хорошо, ты меня успокоила, то я уж подумала, знаешь, как это так, знаешь. Любила, деньги пропали, и ты ушла к другому. Хотя так жизненно. Вопрос денег в Турции вообще довольно актуален. Точнее, их наличие. Я знаю, вы сейчас скажете, мол, а где он не актуален? Тут есть разница. Ведь за последний год цены в Турции взлетели не то что в космос, они буквально отправились покорять другую вселенную. За прошедшие полгода цены выросли в 1,5-2 раза, а на некоторые продукты и того больше. Следовательно, народ стал покупать меньше, ведь зарплаты-то остались прежними. Так, молоко стоит 23,99. Считай, 24 лира. Еще полгода назад оно стоило 8 лир. 8 лир. То есть ты разоришься, пока купишь какие-то основополагающие продукты, понимаете? Что делать? Такая жизнь. Средняя зарплата в Анкаре – 10 тысяч лир. 4 из них уходят на коммуналку, 3 на еду.
Добавьте покупку одежды, парикмахера, проезд, обеды в кафе – это еще 3-4 тысячи. Конечно, можно было бы еще в кино сходить, но, боюсь, зарплата закончится еще в кафе. Короче, яйца или сыр теперь стоят так, как стоила черная икра. А вот сколько сейчас стоит черная икра, и подумать страшно. Современные проблемы экономики Турции – это прежде всего последствия ковида. Ведь основная прибыль для нашей страны – это сектор туризма. А туризм, как вы знаете, во время пандемии был не самым популярным занятием. Ну что, сегодня я купила, значит, незатейливый, так сказать, набор продуктов. Молоко, сыр, яйца, мясо, картошка, огурцы, хлеб, масло и колбаса. И все это стоит 360 лир. Стоило полгода назад. Сегодня такая корзина стоит 560 лир. Как это обычно бывает, вместе с ростом цен на продукты выросли и цены на услуги. Например, те же роды в частной клинике обойдутся от 20 до 35 тысяч лир. А это в 2 раза больше, чем год назад. Можно, конечно, родить бесплатно в государственной, но большинство все же едут в частные. В такую приехала и я, но рожать сегодня не буду. Сейчас я иду к своей знакомой, которую только-только родила. Вот видите, как украсили ее дверь. Эля родилась, так сказать. Сейчас узнаем, как они там поживают. А, Марва, я сразу же с подарком пришла. Ну, он просто валялся лишний. Ну, я вас поздравляю. Ну, вы такая в короне, вы такая королева такая, да? У вас... Конечно, у нас такой обычай, что после родов надо выглядеть красиво. Есть больницы, где и укладку могут сделать. Вот это сервис. Лежишь себе под капельницей, а тебе укладку делают и корону надевают. Слушай, это прекрасно. Я когда хочу выглядеть красиво, я одеваю корону. Мой муж, ну и вообще все люди, кто со мной живет, говорят, что я чуть-чуть куку, понимаешь? А тут обычаи такие. Женщина после родов лежит в короне. Вот красота. А кормят вас уже? Еду давали? Мне еще рано есть. А вот маму уже кормили. Марава, что было на завтрак у вас? Сыр, оливки, маслины, мед, сосиски, ну и еще всякое разное. Ну, понятно, остальное про завтрак мы уже знаем. А когда домой вы собираетесь? Надеюсь, завтра уже выпишут. Так, ну все тогда. Хотя не спешите вы домой, тут так прекрасно. Слушайте, в короне, понимаешь, мама рядом, тишина, спокойствие. Конечно, мы приперлись, но сейчас мы уходим уже. Все, чао. И со стороны может показаться, что все здесь с родами понятно. Больницы, шарики, родственники. И мне тоже так показалось, пока я не спросила про аборты. Аборты в Турции разрешены. Но женщина может сделать такую операцию только если отец ребенка поставит подпись под разрешением. То есть, понимаете, да? Хочет женщина того или нет, но если муж против, то рожать придется. Иначе нарушаешь закон, и аборт тебе попросту никто не сделает. Если женщина все-таки сделает аборт без разрешения мужа, например, за границей, то в первую очередь это будет веская причина для развода. А какое ее ждет наказание, будет решать суд. Вторая веская причина для развода, как рассказал мне юрист, это измена. А я напомню, что... Мужчины в Турции горячие, темпераментные, могут сходить налево. Совсем недавно за супружескую измену могли даже посадить на полгода. Но сейчас это развод и выплата за моральный ущерб. Кроме того, возможны даже алименты до конца жизни. Они выплачиваются просто на жизнь тому, кому изменили. Ну и раз уж мы затронули эту тему, третью причину я бы тоже послушала. Третья причина развода в Турции – это домашнее насилие. Причем оно бывает двух видов. Первое – физическое, ну тут все понятно. Обычно это когда мужчина бьет жену. А второе – моральное. Это когда жена кричит или унижает мужа, особенно на людях. Такое поведение тоже, безусловно, считается насилием. В общем, из всего вышесказанного можно сделать вывод, что Турция страна довольно консервативная, а народ здесь с традиционными ценностями. Но не будем делать поспешных выводов. Здесь есть люди с разными взглядами и даже трансгендерными.
Если вы думали, что люди, которые изменили пол, выглядят именно так, то спешу вас разочаровать. Знакомьтесь, это Умит. Прекрасная, самобытная и, возможно, всем женщинам женщина. Кроме одного нюанса. Еще совсем недавно она была мужчиной. Умит, почему ты поменяла пол? Это не то решение, над которым ты думаешь. Я просто чувствовала себя женщиной, поэтому и стала ею. Сколько тебе лет? 42. 42 года. А как давно ты поменяла пол? 2 года назад сделала операцию. Женские гормоны принимаю уже лет 16. Но чувствую себя женщиной вообще с 13. По профессии Умит сценарист и режиссер театра. Ее постановки собирают полные залы. Кроме того, она написала не одну книгу, однако на турецком их не издают, только английский. Турция довольно консервативная страна. И, конечно, не все понимают здесь, зачем менять пол. Но мне больше интересно, как этот переход происходит не физически, а юридически. А юридически это несложно. До 3 лет уходит на оформление всех документов. Но если бы все дело было только в документах, тут общество надо готовить к тому, чтобы таких людей все принимали. Я слышу постоянные угрозы от общества, политиков, полиции и даже своей семьи. А будь я богатым и успешным человеком, то обществу было бы все равно на мой гендер. Лично я человек с традиционными ценностями, поэтому такое не очень приветствую. Но если человек, который сменил пол или другой ориентации, какой-то знаменитый певец или вроде того, то мне и правда все равно. У таких людей свои причуды. Если честно, то мне все равно, кто и что делает со своим телом. Это дело каждого. Но у меня таких друзей нет. Но, насколько я понимаю, у тебя же есть семья или была, у тебя есть дети? Семья не приняла меня вообще. Родители и сестры со мной не общаются. Меня поддержали только дети. У меня их 3. В театре Умит работает вместе с одной из своих дочерей. С ней же, а также с другими своими детьми проводит досуг, ходит на шопинг, в кафе или кино. Словом, получает удовольствие от жизни и собирается покорить Голливуд своими постановками. Слушай, я всегда знаю, что когда человек что-то хочет и делает, у него всегда это получается. Поэтому дерзайте. Ну а для того, чтобы покорить профессиональные высоты в Турции, так же, как и везде, сначала надо учиться. Или, как говорил Ататюрк, учиться и еще раз учиться. Или это не он говорил. В общем, если хочешь получить хорошее образование, поступай в университет. Поступить в Анкаре в государственный университет очень даже непросто. И сложные очень экзамены, и огромный конкурс. А в частный, пожалуйста, плати, поступай куда хочешь и учись в свое удовольствие. В университеты Турции каждый год пытается поступить около 2 миллионов человек. Получается примерно у 700 тысяч. Берут по результатам единого экзамена. Если балл абитуриента очень высокий, то обучение будет бесплатное, а если же ниже, то могут быть и разные скидки. Если же поступающий сдал экзамен совсем плохо, то разных скидок не будет вообще, и придется платить полную цену или брать деньги в долг у государства. Полные цены обучения в университетах варьируются от 111 до 150 тысяч лир в год. Самые дорогие специалисты в данном случае связаны с медициной. Ну что ж, теперь давайте посмотрим что-то внутри университета. Это нам покажет студентка Мелисса. Но пока я шла к ней навстречу и сама заметила одну интересную деталь. На каждом этаже есть вот такой, как это назвать, не знаю, стенд. Здесь указаны все направления, где какая аудитория. Тут вообще карта, университета, как куда пройти. А сейчас вот выключен экран, а на экране показано расписание, в какой аудитории что идет. Ну, удобно же, удобно. У меня такого лично не было. А теперь давайте знакомиться с Мелиссой. Мелисса, на каком курсе сейчас? На 3-м курсе международных отношений. Это правда, что когда тут заканчиваешь университет, тебя куда-то могут послать в какой-то далекий какой-то город, и ты там должна 3 или сколько-то лет отработать?
Конкретно меня это не касается, но тех, кто будет работать на госслужбе, да. Если такой студент заканчивает университет с отличием, то и сам может выбрать, куда поехать на отработку. А если учился плохо, то отправят, куда повезет. Или не повезет. Ну, скажи мне, если у тебя там экзамены или сессия, и ты плохо знаешь, ну, ты можешь договориться с преподавателем? Не получится. Хотя, если честно, то иногда хотелось бы. Я поняла, все на камеру так говорят. То есть все понятно с вами. Так, Оль, вот это ваша столовая, да? Картошка, мясо, котлеты, курица, бургер, овощи. Ну и цены такие приемлемые, правильно? 42,69, самая дорогая, 72. На самом деле, для студенческой столовой это дорого. Но здесь все равно народу хватает. Ну так прилично. Вас часто здесь проводите время? Да, больше, чем на занятиях. Вот я говорю, вот во всем мире люди все студенты одинаковые. Где вы проводите больше всего времени? В библиотеке или в столовой, или на лекциях? После того, как я показала вам все, и школу, и детсад, и университет, хочется отметить, что это только сейчас в Турции так много желающих учиться. А еще совсем недавно дела обстояли с точностью до наоборот. Сейчас среднее образование в Турции обязательное. Хочешь, учи математику, физику, танцуй, пой, рисуй, что хочешь, то и делай. А буквально 40-50 лет назад образование было не обязательное. А это что означает? Раз не обязательное, значит учиться можно и не учиться. Закон об обязательном среднем образовании приняли только в самом конце 90-х. До этого же очень многие люди не учились ни читать, ни писать, и преимущественно неграмотными были женщины. Эту женщину зовут Айшегюль, и она всю свою жизнь посвятила образованию женщин, которые только во взрослом возрасте пришли к тому, что им не хватает знаний, и хоть тебе 20 лет, а хоть 50 надо идти и учить азбуку. В нашем обществе так сложилось, что мужчина в основном работает, а женщина занимается домом. Поэтому родители девочек считали, что их дочерям образования и не надо. Ведь не надо знать корень из 16, чтобы приготовить салат с корнем имбиря. Но когда девочки вырастали, то понимали, что их такое положение не устраивает. За 40 лет своей работы Айшегюль буквально изменила жизнь сотен, а может и тысяч женщин, обучив их простой грамоте. Когда женщины получали образование, то устраивались на работу. Это давало им независимость, и, соответственно, уровень их жизни становился выше. Некоторые даже ментально переросли своих мужей, развелись с ними и отправились строить новую карьеру. Как это обычно бывает, чтобы подняться по карьерной лестнице, большинство народу едет в ближайший мегаполис. И, как говорят коренные жители Анкара, это как раз такой мегаполис. Об этом мне рассказали местные пенсионеры Фатма и Джандан, которые прожили в этом городе всю свою жизнь. Анкара вот сегодня и вот 30-40 лет назад. Вот как изменился город, как изменилась жизнь здесь? Изменилась кардинально. Если тогда здесь был 1 000 000 жителей, то сейчас только официально 5, а неофициально, может, и все 10. Ритм ускорился в разы. Выросли размеры и так далее. Раньше весь город можно было за 15 минут проехать, а сейчас на это надо пару часов. Я переехал сюда 20 лет назад из небольшого городка. Ведь тут много народу, а значит и много работы для парикмахера. Сам я родился вообще в другой части Турции, но здесь живу уже почти 10 лет. Вообще я южанин, но сюда меня направили по работе много лет назад. Так и остался, пустил корни. Еще 20 лет тому я во дворе дома парковался один, а сейчас приезжаешь и хоть бы одно место найти. Все стоят друг на друге и как попало. Это точно. Паркуются, как хотят, я уже посмотрела. Да, а еще очень любят жаловаться. Про жалобы я, кстати, слышу не впервые. Мне уже говорили, что турки часто чем-то недовольны. И тут, в принципе, как везде. Но вы не поверите, что именно не устраивает местных. Турки очень любят жаловаться на погоду, на мужей, на правительство. Но больше всего жалоб поступает на соседей, которые имеют собак. В
моей практике такое очень часто бывает. Людей не устраивает не просто лай соседских собак, но и даже если те ведут себя тихо. Раздражает то, что собаки просто ходят по одной лестнице с ними или ездят в одном лифте. Бывало даже простое наличие животного в соседней квартире довело разбирательство до суда. Если вы въезжаете в новую квартиру и у вас есть пес, то лучше это заранее обсудить со всеми соседями. Иначе те пожалуются, и по решению суда питомца придется выселить в приют. А вас разве не бесит, когда надеваешь белые штаны, и тут на тебя в лифте прыгает соседская собака с грязными лапами? Сосед только и скажет, что «извините», а тебе с грязными штанами теперь весь день ходить. С котами, кстати, таких проблем практически нет. Котов турки, наоборот, любят или лелеют. Вот такая она, собачья дискриминация. Ну, например, пенсионеры в гости, к которым я пришла, домашних животных не держат вообще. Хотя площадь дома у них такая, что здесь можно было смело заводить 2 королевских догов, волнистого попугая и 1 чихуа. У вас очень красивый дом, такой большой. Вы давно живете здесь? Последние 4 года. Как вышли на пенсию? А как еще ваша жизнь изменилась, когда вы вышли на пенсию? Жизнь в целом стала спокойнее. Здесь у нас есть небольшой сад, которым мы занимаемся. Ну и в конце концов мы просто проводим больше времени вместе. Вот в Анкаре все пенсионеры такие, как вы, счастливые, живут в хорошем доме, имеют такие вот именно имеют такую спокойную пенсию, как у вас, или как-то по-другому, или вы просто обеспеченные пенсионеры? Спокойную, да, а по части финансов уже у всех по-разному. Пенсионный возраст у нас – это 60 лет у женщин и 65 у мужчин. Средняя пенсия примерно 5000 лир в месяц и плюс 13 раз в год на праздники. Этого, конечно, мало, но у многих есть накопления или же им помогают дети. Что интересно, дети здесь помогают родителям, пенсионерам всегда, а вот наоборот, бывает редко. Бабушки и дедушки у нас редко помогают с внуками. Дети – это забота родителей, а люди пожилые должны отдыхать. Но мы с мужем безумно рады нашим 2 внукам. А сколько вы уже женаты? 34 года. 34 года, да? Ну, тогда расскажите, пожалуйста, всем, как прожить 34 года, так хорошо выглядеть, улыбаться, не знаю, сохранить еще какие-то интересы, отношения друг к другу. Когда мы познакомились, были еще очень молоды. Но важнее всего, что поженились по любви. Это главное. Хотите долго жить вместе и оставаться вместе? Не выбирайте пару по расчету, не смотрите на деньги. Если человек твой, то это все появится со временем. Если будете любить друг друга так, как мы, то проживете счастливо и 34 года, и все 70. Самое забавное то, что практически все, с кем я общалась в Анкаре, это приезжие. Люди, которые живут здесь 5 лет или 20, но все же они еще не совсем местные, и это нормально. Ведь так обстоят дела в любой современной столице. Но в финале я наконец встретила тех, кто здесь родился, вырос, учился и работал. Словом, прожил всю жизнь до самой старости. И эта жизнь была счастливой. Что вам еще надо знать о Анкаре?
В начале программы я задавалась вопросом, а чем же Анкара отличается от всей остальной Турции? Здесь нет ни стамбульских рынков, ни лазурного побережья. И сейчас я уже могу ответить на этот вопрос, но сначала пусть это сделают местные жители. Лично для меня Анкара отличается погодой. Я бы сказал, ценами. Но и зарплатами, ритмом жизни. Здесь мало развлечений, но зато много чиновников. Не знаю, чем отличается, никогда не задумывался. Больше нигде нет такого разнообразия в людях. Не отличается ничем. Это и есть Турция. Ну, по моему мнению, Анкара не зря самый главный город страны. Она собрала в себе все самое лучшее от Турции. Что же это, спросите вы? И я вам отвечу. Люди. Люди, которые съезжаются сюда со всех уголков этой огромной страны. Люди, которые привозят свой колорит, быт и культуру. Люди, которые здесь остаются и живут свою неповторимую жизнь. Других